Лошадь, я и бык, я и баба, и мужик. Сколько полов придумали за океаном? 2, 4 или 54? За что ЛГБТ-активисты пытались уничтожить выдающуюся теннисистку Мартину Навратилову? Руководители окружных ведомств Ямало-Ненецкого автономного округа на организованных пресс-конференциях продолжают озвучивать предварительные итоги 2020 года. Так, директор Департамента природно-ресурсного регулирования, лесных отношений и развития нефтегазового комплекса Ямало Владимир Галуза рассказал журналистам о деятельности ведомства за 11 месяцев текущего года, а также поделился с ними планами на перспективу. Сфера деятельности нашего департамента также разнообразна, как окружающая нас природа. Это лес, животный мир, водные ресурсы, недра, все процессы, которые